Осенний темный небосвод все сильнее покрывается яркими мерцающими звездочками. Тепло от костра тянет под навес, а искры и дым уносятся к звездам. Кажется, что от этих искр звезд становится все больше и больше. Догорают последние обугленные сучья. Обжигающего пламени уже нет. Есть только ласковый домашний прирученный огонь. Он согревает и сразу освещает вокруг себя круг в несколько метров. За этим кругом уже незаметно сгущается темнота осенней ночи. Иногда горящий сук выбрасывает вверх искру, которая летит к ярким звездам, принимая их за своих подруг. Но холод гасит ее. Глупая искринка, вот так и человек угасает в этой жизни, не рассчитав своих сил и возможностей.